есть 5 минут достаточно, чтобы снять, да? Не, чтобы снять там намного дольше ее настраивать получается. Она, получается, в чем ее прикол? Она, грубо говоря, ну вот как я читал про нее на китайских форумах, она вообще считается как типа промышленная. То есть, грубо говоря, тут китайцы дошли до того, что они вот эту хрень позиционируют как промышленную. То есть она один раз настраивается и да, и получается ставится, грубо говоря, одна и та же плата, клад. И у них оно доведено до жесткого автоматизма. То есть термопро, например, если на каких-то одиночных типа позициях, то легче типа выставлять, но скорость будет намного дольше. Почему? Потому что сейчас я покажу. Ну, плюсы добавляем, что эти есть. То есть параметры, да. Да. То есть разные термографики, разные платы, разные тип припоя. Ну, как правило, везде используется бисвинец в новых платах. То есть, там температура плавления где-то 200. Вот этот плюс, там надо подождать чуть-чуть. Не знаю такие слова, как поверхностное Ты не натяжение. знаешь, что такое поверхностное натяжение? Я гуманитарий. Все, тоже время. Есть. Прикольно. Быстро. Греется и он сам ставится на место. А тут есть другая фишка получается. То есть если вот таких обозначений нету в технике Apple. Там просто черный вот такой текстолит и ни хрена нету на нем. То есть мы, получается, с чипик ставим специальную еще типа камеру. Вон, на мониторе. Видите, Да. сверху? И отображаются шарики чипика и отображаются шарики посадочные места на материнской плате. Мы чипик Офигенно. выравниваем, получается. То есть четко по шарикам. Ну, то есть тут точность вообще нереальная. То есть, грубо говоря, выровняли. Вот так он, получается, потом садится. И идеально ровно. Класс. Да. Бомба. Да, ну эта штука прикольная только вот именно в технике, там где нет вот этих, получается, обозначений. Потому что, Ты не поставишь так. мне Ты без намного- обозначения вообще не поставишь. без обозначений нереально поставить. Чуваки в Ютубе берут вот так, типа, выставляют и типа, опс, я поставил. Да. Да, серьезно. Наугад, да? Серьезно, Фокусники. Не, без шуток, реально так То ставят. есть уже В сервисных- практика. Домашние мастера. Да, вот так, типа, он берет, чуть-чуть мажет флюса, а когда флюса мажет, то он тогда чип не уйдет никуда. То есть он такой намазал флюса, типа так, ага, вот так хопс, и он типа стал. Ничего себе. Да невозможно. Ну люди ставят так, я. в этом Это деле- уже фокусники. Это, прям. я не знаю как, но они For the record, yeah. For the record.